Welcome, my dear brothers and sisters. How are you all today? Приветствую вас, дорогие братья и сестры. Как ваши дела? It is wonderful to see all of you on this brand new program. Я так рад видеть всех вас на нашей новой программе. You have been hearing and studying together with us many wonderful programs on Angel TV. Вы были с нами на многих прекрасных учениях и программах на Angel TV. And all the purpose is towards building the body of Christ for the end times. Наша цель – построить тело Христова в последнее время. And one more blessed new program we are presenting from this day onwards. И с сегодняшнего дня вы сможете смотреть одну еще очень прекрасную программу. On the 6th of April 2018, 6 апреля 2018 года, I had a sleepless night that day. той ночью я совсем не спал. Up to 2:30 in the morning, I was not able to sleep at all. До 2:30 мне было вообще не уснуть. I don't know why sleep departed from my eyes. Я даже не знаю, почему сон от меня убегал. I was just tossing on the bed left and right. Я просто крутился на кровати. No matter how much I tried, I could not sleep at all. Как бы я ни пытался заснуть, ничего не выходило. And soon when I looked at my clock, it was 2:30 in the morning. Когда я посмотрел на часы, было 2:30. So I thought, all right, let me go and spend some time in prayer. Тогда я решил, я встану и немного помолюсь. So as I waited at the feet of the Almighty God, Когда я ожидал у ног всемогущего Господа, just a little later I saw a vision of a lampstand in the tabernacle of Moses. чуть позднее я увидел видение, светильник, стоящий в скинии Моисеевой. As I was looking at that, the Lord Jesus began to reveal some mysteries about the lampstand. Когда я смотрел на это видение, Господь Иисус начал мне говорить о светильнике. So I quickly wrote down everything the Lord told me. Я тут же записал все то, что Господь сказал мне. So 30 minutes later, I thought in my heart, it was for this purpose sleep had departed from me. Через 30 минут я подумал, что именно для этой цели сон меня оставил. So I thought, let me go down and lie down for a while before I get up later to pray. Тогда я решил, что я пока прилягу, чтобы потом встать и помолиться. As I got up from my knees, Как только я встал со своих колен, I felt a nudge in my spirit not to get up from prayer, but to continue waiting on God. я почувствовал в своем духе, что мне не нужно вставать, мне нужно продолжать ожидать Господа. So I sat down and began to quiet myself, waiting on God continually. Тогда я снова сел и продолжал ожидать Господа. When I became very still and quiet, Когда я успокоился и был очень тих, a word came before the eyes of my mind. мой разум увидел слова The order of Melchizedek. «Порядок Мелхиседека». I wondered at that. Я удивился. I thought in my mind, Я подумал в своем разуме, what is this order of Melchizedek? что такое порядок Мелхиседека? The subject of Melchizedek is a very mysterious subject. Тема Мелхиседека покрыта тайной. The Bible doesn't explain in greater detail about Melchizedek, В Библии не так много сказано о Мелхиседеке. and Bible scholars are always having difficulty trying to explain and understand about Melchizedek. И учителя Библии всегда сталкиваются с проблемой, как объяснить и что можно сказать о Мелхиседеке. I have read about Melchizedek, Я писал о Мелхиседеке, but since it is a very mysterious subject, I didn't delve deeper into it. но поскольку эта тема покрыта тайной, я глубоко не пошел. And I know of some other ministers of God who have received some wonderful revelations about Melchizedek. И я знаю нескольких служителей Божьих, которые получили откровение о Мелхиседеке. About a year ago, Примерно около года назад one of our ministry's spiritual daughters asked me a question. одна из наших служителей спросила меня: She said, Papa, please teach me about Melchizedek. «Папа, научи меня о Мелхиседеке». I said, my dear daughter, I do not know much about Melchizedek. If you want to know about Melchizedek, go and read some other books by some ministers. Я сказал: «К сожалению, я много о нем не знаю. Если ты хочешь о нем узнать, купи книги, где о нем написано». But that day, when this word came before my eyes, Но когда перед своими глазами я увидел эти слова, I began to wonder, what is this? я был удивлен, что же это значит? Why is this word coming before my mind at this hour? Почему именно сейчас я это увидел? So I began to meditate on that. Я начал над этим размышлять. As I began to meditate, Когда я размышлял, the Lord Jesus Christ came to me. ко мне пришел Господь Иисус Христос. And he began to speak and teach about the order of Melchizedek.
И он начал учить меня о порядке Мелхиседека. For 1.5 hours, the Lord Jesus sat like a wonderful teacher to teach his student. 1,5 часа Господь Иисус, как идеальный учитель, учил меня. So this is what I was mandated to share with you. Вот что Он сказал мне поделиться. Then the Lord Jesus gave me a counsel. Господь Иисус мне посоветовал. This is a very important subject that must be taught to everybody around the world. Это очень важная тема, которой нужно научить всех по всему лицу земли. Because in the last days, this order of Melchizedek must rise up. Потому что в последнее время должен подняться порядок Мелхиседека. The word order means a company. Слово «порядок» означает компанию. So huge company of people belonging to the Melchizedek order must be raised up all over the world. По всему миру должна подняться большая компания людей, которые будут подчинены порядку Мелхиседека. So because of the Lord's counsel, we are doing this teaching now. По Божьему совету мы сейчас будем проводить это учение. So on this same day, same time, every week, we will continue to study about Melchizedek. Каждую неделю в одно и то же время мы будем говорить о Мелхиседеке. So this is going to be a Bible study. Это будет изучение Библии. And many blessed and respected ministers of God who are watching this program. Многие почитаемые служители Божьи будут смотреть эту программу. You can also take this and teach your congregation and teach other people. Вы также можете взять это учение и учить людей в своей церкви. And even ordinary believers who are in charge of Bible study groups or youth groups. И также обычные верующие, которые занимаются молодежью или группами изучения Библии в церкви. You can take down all the notes. Вы также можете записывать And you can also share it and teach with others. и делиться этим словом и учить других. So have your Bible and your notebook very ready each time you come and sit for this program. Поэтому каждый раз, когда будете смотреть нашу программу, готовьте свою Библию и блокнот. Very soon I'm going to write a book on this subject. Очень скоро я напишу книгу на эту тему. So once the book is out, you'll have more information than what I'm sharing now. Как только появится книга, у вас будет больше информации, чем то, что я буду говорить сейчас. Now if you read the Bible in Hebrews chapter 5 verse 10 and 11. Итак, если вы читаете Библию, откройте Евреям 5 главу, 10-11 стих. This is what the Apostle Paul says concerning the order of Melchizedek. Вот что апостол Павел говорит о порядке Мелхиседека. So turn your Bible to Hebrews chapter 5. Итак, откройте Евреям 5 главу. Verse 10 says like this. 10 стих. Called by God as high priest according to the order of Melchizedek, of whom we have much to say and hard to explain, since you have become dull of hearing. «Быв наречен от Бога первосвященником по чину Мелхиседека, о сем надлежало бы нам говорить много, но трудно истолковать, потому что вы сделались неспособны слушать». Look at what the Apostle Paul is writing here. Посмотрите, что пишет апостол Павел. This is hard to understand. Это трудно понять. He wants to share that to the Hebrew Christians. Он хотел поделиться этим с евреями. He said, but because you are still very immature, Но пока вы не зрелы, говорит он, you have not grown in the spirit. вы не выросли в духе. So I cannot explain this in detail to you. Я подробно вам не могу это объяснить. Similarly, even when the Lord Jesus Christ was on this world, he too told his disciples something similar to that. Когда Господь Иисус был на земле, нечто подобное Он сказал своим ученикам. In John chapter 16 verse 12, Иоанна 16:12. I want to share many things with you, Еще много имею сказать вам, but you are not ready. но вы теперь не можете вместить. So even the Lord Jesus Christ wanted to share many teachings and many mysteries. Итак, даже сам Господь Иисус хотел поделиться многим учением и тайнами, But the people are dull of understanding. но люди были не способны понять. So they could not understand the deeper things. То есть глубокие вещи они не были способны понять. So how were the people during the Apostle Paul's time? Какими были людьми во времена апостола Павла? Paul says you are dull of understanding. Павел говорит, вы не способны понять. So how dull were they? Насколько они были не способны? Now you need to turn your Bible to Hebrews chapter 5 Давайте теперь откроем Еврея 5 главу. and we will read verses 12 to 14. И мы прочитаем с 12 по 14 стих. Now remember one thing. Я хочу, чтобы вы поняли, This is not preaching. это не проповедь, This is teaching. это учение. So we will study the Bible and the words very carefully one by one.
Поэтому мы будем очень внимательно подходить к словам в Библии. So you should not just simply sit and listen. Не нужно просто сидеть и слушать. Must have the Bible with you in your hand. Вы должны держать Библию в руках. Although you will see the scriptures on the screen, Хотя вы видите стихи на экране, yet it will be good for you to have your Bible and take notes. все равно хорошо иметь Библию и блокнот. So let's look at Hebrews chapter 5 verse 12. Давайте откроем Евреям 5:12. For though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you again the first principles of the oracles of God, and you have come to need milk and not solid food. Ибо, судя по времени, вам надлежало бы быть учителями, но вас снова нужно учить первым началом Слова Божия, и для вас нужно молоко, а не твердая пища. For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a baby. Всякий, питаемый молоком, не сведущ в слове правды, потому что он младенец. But solid food belongs to those who are full of age, that is, those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Твердая же пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к развлечению добра и зла. Amen. Аминь. Now look at the scriptures. Посмотрите на эти стихи. The Apostle Paul, looking at the Hebrew Christians, he says like this: Апостол Павел смотрит на христиан, евреев и говорит им: You are very dull of understanding. вы не способны понять. Instead of eating solid meat, Вместо того, чтобы есть мясо, you are still drinking milk of the Word of God. вы продолжаете пить молоко Слова Божьего. It's like a newborn baby. Как младенцы. A newborn baby drinks milk. Младенцы пьют молоко. Recently, one of my staff gave birth to a baby. Недавно одна из наших сотрудниц родила. So she told me that after 1 year of feeding her baby, she's now giving some different food. Она сказала, что после 1 года грудного вскармливания она начала давать прикорм. In the natural, a mother judges how much time should a baby drink milk. В естественных условиях женщина определяет, сколько ребенок должен пить молоко. And after that period, a baby should progress or be promoted toward eating a little solid food. А после этого ребенок должен прогрессировать, начать принимать и твердую пищу. Can you imagine if a 5-year-old child is still drinking mother's milk? Только представьте, 5-летний ребенок продолжает есть грудь. All of you will know that at that age, a child should not drink mother's milk. Мы все с вами знаем, что в этом возрасте ребенок уже не должен пить молоко матери. But very sadly, in the Christian church, the older the believers, they are still drinking like mother's milk, the word of God. Но, к сожалению, в христианской церкви многие давно верующие продолжают пить Слово Божье, как молоко матери. So the Apostle Paul is saying, don't be a baby in the spirit. Другими словами, апостол Павел говорит: не будьте младенцами в духе. You must grow. Вам нужно расти. Don't always be just centered around the first principles. Не нужно все время сидеть вокруг первых принципов. So as a result, he was not able to teach them deeper things. И как результат, он не может их учить более глубоким вещам. Now you may ask me one question. Теперь вы зададите мне вопрос. If the Christians during the Apostle Paul's times were all very babies and he could not teach deeper, Если во времена апостола Павла верующие оставались младенцами, и он не мог их учить глубоким вещам, how is the situation presently? то как это может быть сегодня? Has the present age Christians matured very much? Сегодняшние христиане более зрелые? One thing is very clear. Одна вещь очень ясна. In Revelation chapter 10, В Откровении 10 the Holy Bible says like this: Библия говорит: when the seventh angel blows the trumpet, когда вострубит 7-й ангел, the mysteries of God will be made manifest. будут явлены тайны Божьи. So that time has come now. Сейчас пришло это время. So the mysteries of God are being made manifest. Тайны Божьи будут явлены. Like I told you in the beginning, Как я уже сказал в начале, this is one subject I've never pondered or meditated on это тема, на которую я никогда не размышлял и не погружался в нее. because it's a mysterious subject. Потому что это тайна. In the 39 years of my ministry life, За 39 лет моего служения never before the Lord has ever revealed or spoken to me anything about the Melchizedek order. до этого мне Господь не говорил и не открывал ничего о порядке Мелхиседека. Only at this time. Только сейчас. Why? Почему? Because now that time has come.
потому что пришло время, for the mystery seals of God to be broken one by one. чтобы печати тайны были сняты одна за другой. Because the body of Christ, the bride of Christ must mature in the knowledge of God before the bridegroom comes for the bride. Потому что Церковь Христа, Его невеста, должна быть зрелой, когда ее жених придет. So we cannot remain as babies any longer. Поэтому мы больше не можем оставаться младенцами. Now I want you to look at Hebrews chapter 5 verse 13. Теперь я хочу, чтобы вы открыли Евреям 5:13. The scripture says, Писание говорит: everyone who is still like a baby in Christ, «Всякий, питаемый молоком, they are unskilled in the word of God не сведущий в слове правды, because they are still baby. потому что он еще младенец. And if you are unskilled in the word as a baby, И если ты не научен в слове, как младенец», verse 14 says, 14 стих говорит: your spiritual senses are very dull. «Твои духовные чувствования не готовы. You cannot discern between good and evil. Ты не можешь различать добро и зло». My dearly beloved brothers and sisters, sons and daughters, Возлюбленные братья и сестры, наши дети, we cannot be like that in these last days. в последнее время мы не можем оставаться такими. You know, many housewives are very wise in one area. Вы знаете, многие домохозяйки мудры в одной сфере. When their kitchen knife becomes little blunt, Когда их ножи затупляются, they will sharpen the edges of the knife они заостряют лезвие. so that the knife can be very sharp to cut meat or vegetable. Тогда нож снова острый и может резать мясо и овощи. In the same manner, Точно так же. our mind must be very sharp to discern. Наш разум должен быть очень острым, чтобы различать. The sword of the Spirit, the word of God which is within us, must be sharp. Меч слова, который внутри нас, должен быть очень острым. When the sword is sharp, then it can discern right from wrong. Когда меч остр, ты можешь различать добро и зло. We need that very much in these last days. В последнее время нам это очень нужно. Because the Holy Bible tells us, Потому что Библия говорит нам, demons will go everywhere. бесы будут повсюду. False teachers are going everywhere. Лжеучители будут повсюду. False prophets are going everywhere. Лжепророки будут повсюду. And they will teach divisive wrong doctrines. И они будут учить обольщающим лжедоктринам. Even doctrines of demons. Даже доктринам бесов. So when you hear something, Поэтому, когда вы что-то слышите, if the sword of the word inside you is blunt, если меч Слова Божьего внутри тебя затупился, you will not be able to discern good and bad. ты не сможешь различить добро от зла. But if the sword within you is very sharp, Но если твой меч очень остр, then when you hear a wrong word or a wrong teaching, когда ты услышишь неправильное слово или лжеучение, the word within you will give you the discernment that this is wrong. слово внутри тебя даст тебе различить, что это неправильно. Let me give you one very good example. Хочу привести вам один хороший пример. In the book of Acts, you read about the Christians at Berea. В книге «Деяния апостолов» мы читаем о верующих в Бирии. The apostle Paul tells about them. О них рассказывает апостол Павел. When the Berean Jews heard the gospel of Jesus Christ that the apostle Paul taught, Когда иудеи там услышали о Евангелии, который проповедовал апостол Павел, they did not argue with Paul, how come you're teaching heresy? они не спорили с Павлом, как ты можешь учить ереси. They were devout Jews. Они были посвященными иудеями. Now the apostle Paul is bringing a new teaching about the messiahship of the Lord Jesus Christ. А теперь Павел говорит им новое учение о том, что Иисус является Мессией. They did not do like what many people and many pastors and preachers are doing today. Они не поступали так, как сегодня поступают многие учители и пасторы. Immediately they oppose. Они тут же противятся. Immediately they denounce that every new thing is of the devil. Они тут же говорят, что все новое от дьявола. That's what been done today. Вот что происходит сегодня. But that's not what the Berean Jews did. Но иудеи те поступили иначе. You know what they did? Вы знаете, что они сделали? The apostle Paul says, Апостол Павел говорит, they searched the scriptures. они искали в Писании. They took the teachings of the apostle Paul Они взяли учение апостола Павла and they compared it with the Old Testament prophecies. и сравнили с ветхозаветными пророчествами. And then they found the truth. И они выяснили истину, It's comparing scriptures with scriptures. сравнивая Писание с Писанием. And when they found the truth according to the word of God, И когда они узнали истину по Слову Божьему, then they began to embrace the new.
Тогда они приняли новое. When I was born again, Когда я был рожден свыше, I joined a church that is very traditional. я присоединился к очень традиционной церкви. And the church does not believe in the baptism of the Holy Spirit. Эта церковь не верила в крещение Духом Святым. So I became very strong in that belief. Я стал очень силен в этом убеждении. They believe in the Holy Spirit, Они верили в Духа Святого, but not in the baptism of the Holy Spirit and speaking of tongues like the Pentecostals teach. но не в говорении на иных языках, не в крещении Духом Святым, о чем учат пятидесятники. And when I began to meet some Pentecostal believers or pastors, А когда я стал встречаться с некоторыми пятидесятниками, пасторами, I used to argue with them я с ними спорил and prove them all wrong. и доказывал им, что они не правы. About a year later, Примерно через год I began to realize that the church that I belong to, where they teach about the baptism of the Holy Spirit, was wrong. я начал понимать, что та церковь, в которую я хожу, и ее учение о крещении Духом Святым неверно. Then what I did was, Что же это я сделал? I began to study the four Gospels and the book of Acts. Я начал изучать 4 Евангелия и книгу «Деяния апостолов». I read and read many times Я читал их много-много раз, until I found the truth about the baptism of the Holy Spirit. пока я не нашел истину о крещении Духом Святым. I didn't go to any Pentecostal church to hear their teachings about the baptism of the Holy Spirit. Я не пошел ни в какую пятидесятническую церковь, чтобы услышать их учение о крещении Духом Святым. So I decided that the truth is only in the Word of God. Я решил, что истина только в Слове Божьем. Many times I read those 5 books over and over again. Много-много раз я читал эти 5 книг снова и снова. That's what the Berean Jews did. Вот что сделали иудеи из Берии. That's what we should do. И что нужно делать нам. That is why I'm encouraging you. Поэтому я вас вдохновляю. When you come and sit in this program, Когда вы будете смотреть нашу программу, you must have your Bible with you. пусть у вас будет Библия, Have a notebook with you. блокнот. Write down everything that I'm saying. Записывайте все, что я говорю. And during your free time, you meditate the scriptures. А в свободное время размышляйте над Писанием. And the Spirit of truth who is with you will lead you into all truth. И Дух истины, который теперь с вами, поведет вас в всякую истину. Amen. Аминь. This brings this program to a close. Наша программа подошла к концу. We will continue this next week. Мы продолжим с вами на следующей неделе. Please tell all your friends and all you know about this program. Расскажите вашим друзьям о нашей программе. It is of great importance that all believers have an understanding about the order of the Melchizedek. Очень важно, чтобы все верующие понимали о порядке Мелхиседека. God bless you all till we meet again next week. Благословений, до встречи на следующей неделе.